Подивиться та поширте. Останння воля чуловики Привет всем. Вот так мы живем, выживаем. Которые пидарасы. Наша начальство не хочет нас забирать. Не могут, сука, эвакуировать. Это, это, охраняем позицию. Смотрите все. Показываю. Дед, который уже, блядь, с распространенной рукой, с автомата бегает. Вон, хлопцы. он второй. Нога вон. Пятый день уже в турникете опухла вся, не могут забрать. Третий, нога и рука. Вон, четвертый без глаза хлопчик остался. Кому проебал. А, ну и я. Единственная коллега недобитая, блядь. Вот, вот так. А наши пидорасы, сука, не могут нас забрать. Все завтраками кормят. И сидим 5 метров от пидоров, блядь. То вот так мы живем, так что если нас, ребята, не заберут, вот это видео хуярьте по всем каналам, чтобы знали, какое начальство пидорасы. Подрому их просто назвать никак нельзя. Ни поддержки, ни оружия, ничего, ни огневой поддержки, не ничем вирус. не помогают вообще. И вывести не хотят, и вывести не, не хотят то не могут без воды. он спасибо, хлопцы попросили дроны нам воды принесли. И то, не наше начальство, а хлопцы по своим пацанам звонили. А наше начальство для нас вообще ничего не делает. Так, сейчас, сука, страна знала, как они пидорасы. Подромы их назвать нельзя. Ни поддержки огневой, нигде ничего мы не видим. Вот. Или сами... вот так вот. Сидим все. Которые не встать не могут, нигде ничего. Отак. Отак наша страна сука, з нами поступає. Я був з їхнього батальйону, з декого я знав лично, були з моєї роти. На жаль, якщо це відео дійшло і до мене, їх вже нема. І це ж не одинокий випадок, таких дуже багато.